под ногами снег скрипит. Под ногами снег скрипит, в шубах спят березки. Дед Мороз уже спешит к детворе и взрослым. Все его подарков ждут, очень верят в чудо. Скоро будет Новый год, говорят повсюду. Я и украшена давно разными шарами. Приходи к нам на Новый год и останься с нами.